Меня зовут Лодочкина Ольга, я врач. Это Марина Владимировна Николаенко, врач-сомнолог. И наши совместные пациенты Александр Николаевич, Татьяна Анатольевна, супруга. Сегодня мы хотим поговорить о том, что такое синдром обструктивного апноэ сна с точки зрения пациента, с чем столкнулись эти люди, с чем они живут и как это отражается на их обычной жизни. Александр Николаевич, Александр Николаевич, Татьяна Анатольевна, здравствуйте. Я врач-сомнолог, и вот хочу узнать, на что же вы жалуетесь? Ну, давайте, наверное, начнем с супруга. Что вас беспокоит? Ну, жалуется то, что во сне храплю. Так, но вас уже это не беспокоит, правильно? Ну, не беспокоит, жену беспокоит. Она все видит, все замечает. Вот. И в последнее время начал как во сне отключаться дыхание. Я это тоже не ощущаю. Ну, не бывает пробуждений с ощущением нехватки воздуха? Так, чтобы проснулись и воздуха не хватает. Жена боится за меня. Нет, можно? Конечно. Есть именно это, потому что он, когда начинает, засыпает, и он выдыхает в себя воздух, и потом несколько минут не дышит, и так столько долго не дышит, что страх берет. И когда начинаю его толкать, он схватывается, он просто как будто ему не хватало воздуха. Да, это очень страшно, конечно. Уже настолько это... Сначала вроде бы как понемножку было это. Сначала храп шел, просто был храп. Как давно заметили, что супруг храпит? Ну, храпит он очень давно. А вот эти вот, которые остановки... Это еще с молодости. Храпит еще с молодости, храп у него. Но этот храп был такой равномерный. Но со временем, когда вот уже... Может, то, что перенес он операции, 3 тяжелых операции, может быть, поэтому, может, что-то такое, мы вот вставляли зубы, может, что такое от этого, мы сами не знаем. Но, в принципе, я заметила то, что он не дышит. Я проснулась, он вообще и всхлипывает. И вот это меня пробуждает каждый раз, и с каждым днем у нас все сильнее, сильнее, сильнее. Поэтому мы уже просто в страхе за его жизнь, и поэтому решили обратиться к вам. Очень правильно. А подскажите, подушка мокрая, вот когда вы спите, под шеей, под головой пробуждает? Да. Да. Катастрофически. Вещь потом. Да. А сколько раз в туалет встаете ночью? Когда раз, когда не раз. А подскажите, сон беспокойный, крутитесь, спите вы беспокойно? Конечно, Конечно. Он же пробуждает и руками машет, потому что не хватает, видно, же кислорода ему. И вот он, я даже записывала его на это. Он говорит, да что ты меня все время толкаешь? Постоянно я его пробуждаю, выходит, что я ему не даю спать. Он говорит, я не сплю, как вроде бы как он и не спит. А так фактически-то он засыпает. Но вот это вот я взяла его, записала, показала, он сам удивился. Он сам посмотрел себя, да, как спит. Поэтому самому так тоже страшно стало. А у меня такие ощущения, как будто я вот только вот в полудреме, как будто я все услышу. Поверхностно, да, спите? Да. Вот просыпаетесь? Он вроде бы я сплю. Бодрость есть, вот когда проснулись? Да нет, какая же там бодрость, это фактически он не спал, если он говорит сам, что говорит, я почти не засыпаю. Поэтому так и есть, он сам себя будет, помимо того, что себя и меня будет. Даже дети, кто приходит, мы ехали в поезде, и люди, которые с нами находились в поезде, говорят, боже мой, как можно спать с этим человеком, как он вообще живет. Все сидели, у нас получилось ночное время, все сидели, никто не заснул, кроме его одного. И то он просыпается, они все сидят. Что-то вы сидите. Вот так у нас бывает. Поэтому сон у него прерывистый и вообще не высыпается. То есть уже долгие годы не высыпается. Но это не так долгие, это, наверное, года 3. Года 3, да? У нас я рассказывала Ольге Евгеньевне, что у нас доходило до катастрофы. Дело в том, что он и за рулем-то ведь тяжело уже, и страшно с ним садиться. Он за рулем заснул. И причем отключился, это был прям момент, мгновение было. Мы шли прям в КамАЗ.
С тех пор мы сейчас пока не садимся даже за руль. Боимся, по крайней мере, я боюсь за него. Я постоянно надо с ним беседовать, разговаривать, чтобы он Понятно, то есть не присутствует отключался. такая повышенная сонливость, что даже был у вас эпизод засыпания за рулем. Да, это вот такое впечатление, что он никогда не высыпается. И вот бывает дома, я думаю, пускай он спит, он может спать и спать и спать. Но он При этом не высыпается. и при этом, совершенно верно, да, при этом он не высыпается. Это катастрофа. А скажите, вот вес, да, есть все-таки лишний вес. Как давно стали набирать? Да после операции. Это когда было? Это в 2014 году. Мы до этого были полные. Вот тоже ж этот храп, этот все-таки действовал на него. Потом операции. После операции он похудел, и как-то храп меньше стал, давление чуть-чуть спало. Конечно, считаю, что тоже вес его это сбивает. Но дело в том, что мы пытаемся, мы очень такие вот активны к этому. Я изнуряю себя и его. И пытаемся мы друг друга, что поддерживаем, давай, разгрузочные дни у нас есть. Точно так Стараетесь, же, да, да, правильно питаться, но какую-то не получается физическую вот у него. нагрузку. Я Результатов худею, нету. я худею, он нет, у него не получается. Ну да, ему сложно. У него Да. уже замкнутый такой порочный круг. Он то есть точно так же кушает то, что и я, но я худею при этом, а он нет. То ли это действует, это вот нехватка кислорода, то ли я не знаю даже что. это вот как раз из-за синдрома обструктивного очень сложно похудеть. А подскажите, так, чтобы вы просыпались вот с головной болью, мерили давление, а давление было повышено. Вообще за давлением следить? Конечно, это самое. И таблетки принимаю. То есть диагноз артериальная гипертензия есть, да? Есть. И он регулярно их употребляет, он молодец, он Не, ну, следит за этим. Нет такого, чтобы он пропустил. Он всегда. Бывает по утру это, чувствуется, что да, вроде бы голова болит. Да, Нет, голова. вроде бы. А потом туда-сюда. А потом уже встали, погуляли, да, и голова сама по себе 5-10, прошла. и оно Да, все, это вот раз проходит. Классическая Классический история, такой, с да, головной симптом. болью утренней на фоне обструкций таких. А что с зубами произошло? Что вы говорите? Это были смены протезов? Начали это, как Расшатываться. нарушение процесса или обмена, или что безболезненно, не Просто один зуб. стали крошиться? Не, это в деснах расшатывается. Расшатываться. Да, Да. расслаб- Мгм. Ну, а один считается, другой считается. И из-за этого у меня это как мосты начали Мгм. шататься, ну и решили удалять. То есть вам убрали все, и у вас сейчас протезирование? И когда было протезирование сделано? Ну, это в 2014 году. Тоже это где-то все Это совпало вот- в одно да, время, да, например, да, как да, как раз да. во время Да, операции. операция, это все Да, 5 да. лет. И протезирование. Да. И после этого, И все началось у то есть нас. вы собрали все возможные факторы, Мгм. которые только... Ну, Ну, совершенно это мы так верно. считаем, что Но с они, этого по периода. По факту так оно и есть. Да. Да. Именно так. Да, если бы вы попытались оценить вот качество сейчас, на сегодняшний момент своей жизни, ну, допустим, по пятибалльной системе, сколько бы поставили себе по здоровью? Да, по-моему, самый высокий, потому что уже катастрофически. Это вот настолько, вот, знаете, если бы можно было там, ну ладно, это вот сегодня произошло, единичные такие, а это каждый день, постоянно, он не дышит, и причем каждым днем все сильнее и сильнее. Просто не то, что там держалось бы на уровне, а оно усугубляется, оно все хуже и хуже. Просто уже страшно, действительно боимся за жизнь. Скажите, пожалуйста, а ваше состояние по уровню тревожности за него? Вот каково ваше качество жизни, учитывая, что вы каждый день, там, каждую ночь сталкиваетесь с таким состоянием? Это то же самое, наверное, он не спит, и фактически я не сплю. То же самое, не высыпаемся мы друг друга. Получается, как он меня будет, а я его бужу. И получается, и уйти, я, кстати, вот Да. бывает такое вот, что хочется уйти в другую комнату и просто заснуть и выспаться. Ну, Ну, страшно. да, а потом думаю, господи, приду, а он холодный, ну как же так, я бросила его. И опять возвращаюсь, и опять то же самое происходит. И так, Ну да, поэтому... то есть у вас формируется уже хроническая бессонница, да, да, супруга? да, поэтому... Нарушение дыхания, да, у вас уже... И плюс взаимное влияние на жизнь социальную в
днем, получается, ограничение, что вы сейчас не водите машину, Ну да, да, что ну вы да. испытали этот страх, да. находясь в этой же машине, в этом со всеми рисками. Да. Плюс это, скорее всего, нарушено и общение, и какое-то взаимодействие, такое вот личное дневное время, потому что все Да, равно так он и в состоянии есть. с Гости ним при... не поговорить, Да, не обсудить, не совершенно. почитать, кино не посмотреть, потому что Да, как только мотивация снижена ко Да, всему, да, да, да. наверное. Так и есть. Вот приходят, бывают гости, да, и вот иногда приходят вот, при беседе, при монотонной, если вот так разговариваем, он может потихонечку, мы все сидим, Начинает разговариваем, дремать. беседуем, а он начинает дремать. Совершенно верно. И все сразу говорят, ой, это, наверное, он устал, все на это списывают, но никто ж не знает, как он ночью спит. Все, ну, Саш, может, ты устал, иди отдохни. Ну, то есть из вашего окружения тоже никто никогда не задумывался, что Мгм. есть такая заболевание, Да, что есть да, такая да. проблема, и что это Ну да, может все быть списывали на то, что... той да. причиной, почему он выпадает из социального Мгм, общения. мгм. А как вы вообще столкнулись с этим диагнозом? Да? Как Как какой узнали, путь да, вы прошли? заподозрили, что это вот именно связано. Что это все-таки болезнь, а не норма? Что это не просто потому, что он такой, а что-то все-таки происходит. Вы знаете, даже не зная о том, что существует это заболевание, мы просто вот чисто человеческий фактор, тот, который, глядя на него, что он не дышит, тут сразу подталкивает тебя, что нужно обращаться к медицине, потому что иначе мы сами справиться это никак не можем. Самостоятельно никак. Да, но здесь я понимаю, что тот фактор, который нужно похудеть, это однозначно, это наше, Очень да. сложно. Да, но сложно. Я же говорю, что мне легче, а ему нет. И вот он сам злится на это, что вот и Да, я но вообще... не надо его за это да, Мгм. ругать, потому что ему действительно очень сложно Да. похудеть, имея синдром обструктивного апноэ. На весы становлюсь. И в одной паре, Туда не вот ходил, вроде бы правильно. чувствую, что да, ну Свободнее стало. что-то да, уже постороннее, ну, стрелка не движется. А кто-то из ваших врачей, вот может быть, вы же наблюдаетесь у кардиолога наверняка в поликлинике, да? Кто-то когда-то говорил, вот вам надо обратиться, может быть, к сомнологу, может быть, к лор-врачу, да? Может быть, к какому-то другому специалисту, ну, чтобы именно обследоваться по храпу, по апное. Кто вас вообще на эту мысль сподвигнул? да, Вообще обратиться? нет, но вообще инициатива вся от меня исходила. Но мы когда, во-первых, после давления, когда у нас давление стало прогрессировать, вот это что большое давление, потом появился сахар. Во-первых, полнота видно, и все вот эти складывались вот эти ночные сахар появился. Мы пришли к эндокринологу. Вот. И когда, объясняя жалобы свои, я тут же произнесла о том, что у него есть вот такая вот ситуация, что он ночью, да. Поэтому, да, эндокринолог у нас, Копыток, это эндокринолог, она говорит, просто посоветовала, говорит, езжайте на Пушкинскую, очень хорошая больница, говорит, диагностика, говорит. Поэтому мы решили поехать. Мы не прогадали, я так думаю. Я думаю, что поможете. Очень хотелось бы, конечно. Мы над этим работаем. Как раз именно сейчас мы над этим тоже работаем. Так получается, что единственное вот какое-то направление вы получили месяц-полтора тому назад, да? Ну, с Да. вопросом о специализированной какой-то Да. помощи и обследовании. Да. А до этого момента, все время, когда вы обращались к врачам, в поликлинику, никогда не ставился вопрос и не задавались вопросы о том, как вы спите ночью, есть ли у вас остановки дыхания. И те вопросы, которые вот сейчас задавала Марина Владимировна, о том, что храпите ли вы, есть ли там утренние головные боли или подъемное давление. Этих тем Не было, никогда не затрагивали. Даже Специалисты вас не опрашивают. И название этой болезни мы не слыхали такое. Хотя в последнее время вот у него кардиограмма сердца стала ухудшаться со временем. Потому что раньше я еще, когда он храпел, говорю, ты за счет твоего еще здорового сердца ты еще себя так нормально чувствуешь. Но сейчас мы вот несколько раз уже делаем кардиограммы, мы видим, что там уже идут изменения, потому что уже он натруждает полностью весь организм, у него идет сбой. Поэтому тут бесспорно нужно что-то предпринимать. Оставлять это так никак нельзя.
Вы говорили, что вы искали информацию в интернете, а об этом заболевании читали. Да, А, да, немножко. Что для вас, вот, ну, какую информацию вы вынесли, что было для вас полезно? Было ли сложно вам После найти того, что-то? как мы обратились, когда нам поставили диагноз, уже мы прошли которую сонограмму, я начала входить в интернет. Там я смотрела, какие препараты, какие в нос доставляется, что она очень некомфортно себя чувствует, что она сдавливает там вот эту носовую перепонку. Потом я читала о том, что есть, значит, что еще, на руку одевается препарат, который пробуждает, током бьет, но тоже она, да, щиплет, да. То есть вместо вас аппарат одевать, да? И вы будете подбуживать. Да. И получается, что если гром или это, то вообще бьет тогда человека, хоть он храпит, хоть не храпит. Но что нет таких вот препаратов, которые действительно бы помогли. Поэтому мы надеемся на вас. То есть вы, когда читали, вы понимали, что информация разрозненная, и найти какие-то ответы. Да, определенные, что конкретно. Но при этом, Александр Николаевич, носовое дыхание у вас дневное время хорошее, никаких проблем с этим нет. Правильно? Ну да. Да, и то, что я видела, носовое дыхание у вас классное. Но при этом ночью он будет с открытым ртом и пытаться хватать воздух. Да, я вообще заметила то, что когда он спит, начинает засыпать, у него эта челюсть падает. И вот тогда перекрывается здесь у него дыхание, и вот прям видно это, когда он засыпает, она такая, и начинается перекрытие дыхания, все это. Тут он начинает, и он, главное, выдыхает. Не то, что там просто раз и остановилось. Вот он начинает сопение сначала, храп его, и потом потихоньку выдыхает, и все, и тишина. Я уже за ним наблюдаю, я уже несколько раз могла бы задохнуться и выдохнуть, и все это. Он до сих пор не дышит так долго, что с каждым разом страшно становится. Думаю, как можно так, это как аквалангист. Ныряет и долго не дышит. Да, если попросить человека в бодрствующем состоянии задержать дыхание на такое количество времени, как ночью, и такое количество раз, как это делается в течение часа, там с индексом 66. Это каждую минуту происходит, собственно говоря, какое-либо респираторное событие. То есть, если вы посмотрим, вы будете спать, допустим, 6 часов, вы из них 3 часа дышать не будете точно. То есть, если целиком это все представить, это становится, конечно, очень страшно. Так еще, знаете, как закономерность о том, чтобы очень расспрашивают, когда утром или вечером, когда. Дело в том, что все равно, когда он может и днем точно так же заснуть, и так же то же самое происходит. Нет такого, что как говорят, инсультникам или это в основном происходит это утренние часы, там промежутки, а это в любое время. Конечно. Просто в любое. Поэтому, лечиться, если днем не спать, тоже надо. Да. Это не то, что такое ночью. Такие у нас проблемы. Александр Николаевич, а вы сами, Татьяна Анатольевна, она переживает за вас, настроена, понимает, наблюдает за вами, понимает, как вы изменились и как ухудшилось качество жизни. Вы внутри себя согласны с тем, что с этим что-то надо сделать? Или для вас было тяжело принять эту ситуацию, и вы сомневаетесь и думаете, что и так сойдет, и ничего страшного? Не, у нас оно, как говорится, семейное, обоюдно. Мы решаем, тут одного голоса недостаточно. Вам было сложно принять эту ситуацию внутри и задуматься, принять, что есть проблемы не только с давлением, которые надо таблетки пить, но есть еще проблемы, с которыми надо разобраться, почему вы не дышите ночью, и какую-то терапию получить, в зависимости от того, что с вами происходит. Или было внутреннее сопротивление, что не хочу, я этого не вижу, я этот храп не слышу. Я не сейчас говорю, сейчас вы уже понимаете. Я ничего не слышу. Это рядом находящийся слышу. И это как... То есть вы настолько привыкли к своему состоянию. Типа я
сплю-то и все, я не Что вы знаю. привыкли, да, вы в этом состоянии уже так адаптировались к определенному, да, на определенном уровне У вас там существования, медленно да, что вы как происходило, да. в тумане все время существуете, все время сонливость, все время хочется спать, но вы уже забыли, как это было раньше, как раньше правильно спали без дыхательных расстройств. Вот, то есть я думаю, что вы уже, наверное, мозг такой орган. Да нет, все равно он устает. Просто он сам по себе видит, какой он был раньше. Ну ладно, то, что возрастной, то понятно. Но само по себе-то организм он видит, чувствует, что он силы были, а потом они... да, спать. Да, сонливость это уже все, это Ну, конфликт, это головная боль, Подумал, это все давление. равно что-то работаешь, что-то выполняешь. Да. Сейчас курить не курю. Раньше курил, сильно курил. Сейчас, Сколько лет курили? ой, Не несколько стесняйтесь. несколько десятков лет Несколько десятков лет. непрерывного стажа. Непрерывно. Да. Вот уже 11 лет не курю. Ну вот это один из факторов формирования храпа как такового. Ну, да, набор веса. Где-то да. Ну все происходило Всё в медленно. комплексе, Все да, бусинки повлияло. нанизывались на ниточку, Все одна складывалось. по одной. И вот сейчас имеем будем Да, такой видим классический случай синдрома обструктивного апноэ. да. В тяжелой степени, который требует неинвазивной терапии, да, там Да, СИПАП-терапия. неинвазивная вентиляция легких, да, и только СИПАП-терапия будет являться эффективной у вас. Не препараты, нет такой таблетки волшебной, которую много раз вам дали, и у вас бы все восстановилось. То есть спреи, капли, они не работают, таблетки никакие. Ну, не в вашем случае какие-то ротовые устройства, да, то есть это у вас такое комплексное, системные такие изменения произошли, и вам надо лечиться уже именно СИПАП-терапией. Вот, и она у вас 100% все уберет. Так что мы вам поможем. Это большой плюс. Это редко какая терапия, за которую можно сказать, что она Что она действительно будет полностью настолько устраняет, да, эффективна. все симптомы. Вот. И когда у вас уже, вот, ну это действительно надо настраиваться, что лечение будет длительным, под наблюдением врача, который будет тоже, аппарат будет записывать в себя лечение, а врач будет контролировать, и что происходит с вашим организмом при необходимости что-то изменять. Вот. Если мы будем говорить уже о годе, двух, мы можем провести контрольное исследование, посмотреть, да, как у нас, допустим, вы спите на СИПАП-терапии, без СИПАП посмотреть. Вот. Мы будем надеяться, что на СИПАП-терапии мы это увидим, что у вас восстановятся глубокие стадии сна, вы будете спать как раньше, до дыхательных нарушений. У вас восстановится обмен гормонов, и заработает соматотропный гормон, который будет мобилизовать ваш жир из депо, его расщеплять. И вы начнете потихонечку худеть. Ну, вот самое главное. Да, при этом соблюдая, естественно, определенные, ну, то есть не переедая, правильное питание, определенная физическая активность по возрасту посильная. Вот, и вы действительно начнете худеть. А когда вы будете худеть, степень тяжести апноэ, она будет постепенно переходить в менее тяжелую степень. Вот, и там уже мы сможем уже какие-то вот, сделать выводы там, по результатам вашего лечения, более благоприятные. Вот. Но от каких-либо осложнений, то есть мы, во-первых, восстановим ваше качество жизни, восстановим вам качественный сон, и мы будем профилактировать возникновение сердечно-сосудистых осложнений, что мы всегда этого боимся. То есть мы боимся инсультов, мы боимся инфарктов, мы боимся значимых нарушений ритма сердца. Вот то, к сожалению, что может там, привести к фатальным или нефатальным осложнениям. Вот этого всего мы уберем из вашей жизни, да, вы будете жить уже достаточно. И бонусом Татьяна Анатольевна получит тоже спокойный сон, Да, потому что правда остановки дыхания тоже будут устранены. Вы сможете высыпаться.